Оксана, что нету прямого угла. Как у вас не будет прямого угла, у вас линия талии будет все время вот на швах вот такая вот иметь такую линию. Значит, насколько при поднятии это нужно делать? Это при поднятии нужно сделать настолько, чтобы получался прямой угол. Ясно? То есть не такая крутая линия возможно будет. И тогда все будет нормально. Понятно? Вот таким вот образом. Где ваши расчеты? Какая ткань, делаю. поняла? Какая ткань будет? Э, на припуск ноль э, ткань э, легкий стрейч. Вот как прошлая юбка, если помните, 45 гривен текстиль контакт. Поняла, а, да, э, помню, да, помню, все, помню. Ну, это маленькая годулечка, которая да, да, вполне да, да. возможно. Вот она по фигуре и тут так. Да, okay. еще можно даже в таких юбках, между прочим, делать даже заужение. Вот она я как рыбка просить, будет. Поэтому я не выводил, да. Вы она... имеете а полное я... право сделать я... и заужение, а только все заужение все вы все не от линии бедер рублей. должны делать, а вы должны okay. от линии ягодиц делать okay. заужение. Okay. Делайте okay. только заужение пропорционально. Okay. Очень, а Очень незначительное должно быть. Количество клиньев 10, 10. 10. 10. 10. При количестве клиньев 10, 2 мм заужения, это в общем у вас будет 4 или даже больше сантиметров заужения и тогда у нас заужение идет не только по бокам, а идет параллельно по всему объему угу. по переду вот это еще заужение может вам тоже дать вот тут пузырчик немножко поэтому Или боковые не делать фронтальные не делать Фрон... заужение да. а все остальные боковые можно делать, делать да и задние тоже не делать нет задние можно делать как раз можно боковые задние передние осторожно потому что передние создадут вот тут пузырчик и вот это незначительное заужение которое мы будем с вами делать если каждый клин будет иметь какую-то разницу визуально это абсолютно не видно мы просто садим на фигуру правильную форму а то что один клин больше другой клин меньше немножечко это только посадка на фигуре будет хорошо Понятно? так это без дачи здесь девочки если сдачи вы говорите вы хорошо так.